много есть в запасе и слов, и мыслей только для тебя. И днем, и ночью в огненном экстазе шепчу их вдалеке, отчаянно любя. Любимая, ловлю твое дыхание в порывах свежего ночного ветерка. Прикрыв глаза, я слышу осязание, как греет мне плечо твоя рука. Нет Связи сотовой и интернета, лишь письма шлют и ждут ответа. И почтальон, связующий рукой, несет в конвертах временный покой. Любимый, не могу дождаться встречи, как будто годы тянутся, не дни. Теперь с детьми лишь о тебе все речи. Мы так скучаем, без тебя одни. Любимая, я думаю, недолго разлука будет длиться в этот раз, а мысли все о вас нежнее шелк с афганским ветром и шлю сейчас. Афганец закружил конверт над пустыней, обжег дыханием горячим им сердца. И письма о любви кружатся и поныне достичь ему судьба в своем пути конца. Любимый мой, во сне зову ночами. Смотри уж, дети, старше нас с тобой. Наш сын, как ты, с широкими плечами, а дочка нежная, и взгляд ее, как твой. Любимый мой, Ни звук, ни привет, лишь эхо гор нарушит ей покой. Любимый не дождался с ней рассвета, ей светят звездочки с его погон порой. Афганец кружит письма и поныне и жжет своим дыханием нам сердца. Огонь любви с годами не застынет, у чувства этого не может быть конца. Афганец кружит письма и поныне и жжет своим дыханием нам сердца. Огонь любви с годами не застынет, у чувства этого не может быть конца. У чувства этого не может быть конца.